Здравствуйте, с вами магазин Автозвук.ua. Сегодня мы рассмотрим двухстороннюю автомобильную сигнализацию от компании Tiger, модель Escort ES300. Поставляется комплект в фирменной упаковке. Вот так вот у нас все упаковано. Здесь находится центральный блок управления, двухсторонний брелок основной, запасной односторонний брелок, однотональная сирена, выносная антенна, подробная инструкция по эксплуатации вместе со схемами установки, двухзонный датчик удара с регулировкой чувствительности, провод для подключения датчика удара, провод для подключения выносной антенны, основные провода подключения вместе с предохранителями, провод для подключения реле, само реле четырехконтактное, концевик капота, батарейка для питания двухстороннего брелка и также монтажный комплект, двухсторонний скотч и саморезы. Вот такая вот комплектация данной сигнализации. При покупке на нее обязательно распространяется гарантия. Дополнительные характеристики и стоимость вы сможете узнать на нашем официальном сайте автозвук.ua.